Тебя нам август теплый подарил, и в августе тебя мы потеряли. Рок злой судьбы твой бег остановил, и дни холодными дождями застучали. А может, это только страшный сон? Проснусь сейчас, увижу нашу речку. Ты по реке на катере идешь, и радуется вновь твое сердечко. А мы на тихой пристани стоим, как прежде, всей семьей тебя встречаем. И слушаем рассказ про твой экстрим, столы в беседке дружно накрываем. И в барбекю дровишки затрещат, мы детский смех услышим звонкий-звонкий. И шашлыков потянет аромат, и вкус вина чуть горьковато-тонкий. Зазеленеет ива у воды, услышав вновь родной любимый голос. И зацветут вишневые сады, в полях нальется соком нежный колос. И вырастут вновь крылья у детей, жизнь закипит, и заалеют розы, и защебечет трелью соловей, польются по щекам от счастья слезы. Ты непременно тост произнесешь родителей, чтоб дети уважали, и дочкам тихо лекцию прочтешь, наследников почаще, что прожали. Меня любя, принцессой назовешь, обнимешь под ольхой у речки быстрой, кувшинки лилии опять нарвешь, подаришь кус черемухи душистой, к себе прижмешь, как много лет назад, возьмешь мои озябшие ладони, и целоваться будем, звездопад. До утренней зари на небосклоне окрасил берег розовый рассвет, дни календарь листает и листает. Тебя, любимый, с нами больше нет. Дом у реки вновь о тебе скучает.